Ну и ради чего такие безумные жертвы? Украинская розведка хакнула российские телеканалы и показала правду про вину в Украине. Сука, ты, блядь, посмотри. Долго еще будет длиться раз, блядь. Наши дни. Блядь, приплыли ногой. В 80-х годах прошлого века Советский Союз воевал в Афганистане 10 лет. и в оттуда с з позором подібні десятки тисяч совєтських ти солдат посотри, і сотні блин, тисяч ну. авганців. В ім'я чого була заплачена Пасатріна вісною дві хохлы? чотирнадцятого ли... своєчоліяк повідомляють джерела РБК Україна в розвідці кіберфахівці гур здійснили атаку на сервери російських телеканалів. Відео від гур було тричі прайм-тайм телеканалів Пірауральськ ТВ, Євразія 360, Євразія Первий канал та інших. Як зазначається, частина атакованих каналів входять до медіахолдингу тамтешнього олігарха Андрія Комарова. Низка телеканалів були змушені припинити власне мовлення на тривалий час. 80 в 80-х годах прошлого века Советський Союз воював в Афганістані 10 років. и ушел оттуда с позором. Погибли десятки тысяч советских солдат и сотни тысяч афганцев. Во имя чего была заплачена такая цена? Весной 2014-го Россия развязала позорную войну на украинском Донбассе. А в феврале 2024-го уже открыто вторглась в Украину. Российская армия должна была взять Киев за три дня. А теперь украинцы за три дня берут половину Курской области. Прошу доложить ситуацию, которая складывается в Курской области. Здоровья, Кровавую войну стыдливо называют СВО. Только в Свердловской области официально 2273 погибших. Сколько таких в Москве и Московской области? Реальные цифры потери значительно выше. Их скрывают от населения России. А теперь уже массово воюют и погибают солдаты срочной службы. Ради чего такие безумные жертвы? Этой кровавой бойне не видно конца и края. Она стоит России миллиарды долларов. За эти деньги можно было развивать города и села, строить дороги и школы, улучшать здравоохранение, поднимать социальные стандарты. Неужели в России решены все насущные проблемы людей, чтобы тратить такие деньги на нескончаемую войну в Украине? Ну нравится, не нравится, терпи моя красавица сотни тысяч убитых и покалеченных, разрушенные города и села, уничтоженная инфраструктура, изувеченная природа. Платить за все это придется гражданам Российской Федерации. Президент Путин бессменно правит в России больше 24 лет. Начав свое правление с трагедией подводной лодки «Курск», он привел страну к еще более масштабной трагедии, уже на территории Курской области. Она утонула. Долго ли, що буде дліться його кровавое правление. Російські фахівці намагалися виправити ситуацію, однак через їхні дії було припинено трансляцію відразу дев'ятьох телеканалів Російської Федерації. Водночас ці контрзаходи не завадили ГУР зберегти доступ до їхніх серверів. Станом на ранок лише телеканал «Євразія-360» і ТВ 3 частково відновили свою роботу. Ось так добре попрацювали в гурі.